Сегодня у нас Renault Scenic в ремонте и приехал он на профилактику тормозных механизмов. Перед тем, как заезжать на ремзону, необходимо проверить тормоза методом дорожных испытаний. Сделаем небольшой дорожный тест, проверим эффективность тормозов. Педаль прекрасно себя чувствует. Заезжаем на ремзону для визуального осмотра тормозной системы. Осмотр тормозной системы необходимо минимум 2 раза в год. Целесообразно проводить профилактический осмотр при сезонной смене колес. Ну и, конечно же, стоит обратиться в сервис, если при торможении появились шумы или другие проблемы. Поднимаем автомобиль и для лучшего визуального осмотра тормозов снимаем все 4 колеса. Визуальный осмотр начинается с определения состояния тормозных шлангов, суппортов на предмет течи тормозной жидкости. Проверяется остаток тормозных колодок. Осматривается состояние манжет и уплотнение тормозного поршня, состояние тормозных дисков, проверка направляющих пальцев суппорта, вынимание направляющих суппорта, их чистка, смазка специальным составом. Очищаем металлической щеткой все посадочные места колодок. Намываем, начищаем пальцы направляющие. Также не забываем прочистить места, куда вставляются наши направляющие. Намываем и обезжириваем все детали. Только все намыв и начистив, можно точно отдиагностировать. Вот и в нашем случае намыли и обнаружили, что пыльники рваные и требуют замены. Ни в коем случае суппорт не оставляем висеть на тормозном шланге, а вешаем его на специально приготовленный крючок. Для смазки направляющих пальцев мы используем специальную суппортовую смазку, а для обработки посадочных мест колодок используем медную. Только намыв и начистив, можно обработать специальной смазкой все. Аналогично поступаем с направляющими пальцами. Со второй стороной проводим те же самые мероприятия. Колодки тоже очищаем и обрабатываем медной смазкой, для того, чтобы исключить появление скрипа при торможении. Так как скрип возникает именно в момент, когда суппорт зажимает колодку и возникают высокочастотные колебания. Из-за этого и происходит скрип при торможении. К основным неисправностям тормозной системы относятся неэффективное торможение, слабое действие тормозов, заедание тормозных колодок, не возвращаются в исходное положение после нажатия на педаль тормоза, неравномерное действие тормозов правого и левого колеса одной оси, утечка тормозной жидкости и попадание воздуха в систему гидравлического привода. Ну и, конечно же, негерметичность системы пневматического привода. С передней осью получше дела обстоят, потому что вот на задней заклинившая направляющая, еле вытащили. Будем все чистить и мыть. Для того, чтобы утопить поршень, мы используем специальный инструмент. Никаких отверток мы не суем. Отвертка может повредить резиновые манжеты. Заключительным этапом, после того, как привели тормозные суппорта в порядок, проверяем уровень и состояние тормозной жидкости. И в этом нам поможет специальный тестер для тормозной жидкости. Тормозная жидкость в норме.